Почему не плачут мужики? Почему, когда хоронят друга, не ревут дурнины от тоски? Навзничь рухнув наземь среди луга, распугав беспечных мотыльков, почему не содрогнутся плечи, чтоб тоска дошла до облаков, до краев земли, до бесконечных? Почему, когда ушла жена, не орут шальными голосами, а просто молча курят у окна, впившись в двери мертвыми глазами? И когда война и смерть и кровь, главные на том и этом свете толпы молчаливых мужиков, в тишине проходят по планете, нет и слез, но в седине виски, только руки, сжавшись, побелели. Почему не плачут мужики, не ревут, а пьют на самом деле? Только иногда, когда сосед в одиночестве за стенкою завоет, я вскочу, откинув теплый плед, и окно на улицу открою. Буду слушать, сев на табурет, как он бьется и ломает руки, как скрипит расшатанный паркет, как кричит, что, блядь, все из суки. Я, наверное, налью тогда стакан, по края наполню водкой горькой. За тебя, невидимый братан. Я стакан закину этот с горкой. И не пойду я утешать по доброте. Есть, поверьте, веские причины. В одиночестве, в кромешной темноте, плачут настоящие мужчины.